Ты сейчас, сука, себя так ведет, нахуй. Ты ничего не попутал, блядь. Что опять себе вдох? А, это... Что, сука, реально охуеть? Пишук. Ну, я вам что сказал? Что ведешься так? Я, я сидел, ничего не казал. Пацанам... Пацанам позвонить, чтобы я сейчас немножко разговор. Нет! Так ты разговаривай нормально! Да вы себя ведите нормально, вы как полиция должны нормально! Да ты со стороны себя посмотри! полиция! За... Тебя ви діли. <звучить> <звучить> На відео, котре ви зараз побачите, будуть дії покидьки в формі. Внутрішніх орків поліції города Кам'янське. Почалося з того, що вони заповнили автівку. Керувала якою дівчина. Давайте подивимось. Їхала по своїй полосі. У вас не а а Нет. Почему у вас нагрудная камера находится на повесе? Потому что так хочу. Услышали меня? Так хочу, говорю. Выходим, пожалуйста. Я вам пропоную Продуть газоанализатор трагер. На основании вы чего вы остановили автомобиль? Вы что это? За порушение дорожного дорожнего. Покажите. В смысле покажите? Ну, доказательства. Ну, доказательства. Ну, Я поехала видео. на красный. Я вам сказал, что вы приехали на красный. а ну, в связи с чем? В... доказательства Им, ели, о том, что мы посыпывали? нарушили правила дорожного движения. Я ехала по своей полосе, я хотела повернуть налево, но там mm. была машина, я, соответственно, на своей полосе. Направо. Или направо. да. Ну, направо. Я, по На основании чего? На основании того, на основании того что я запрошу, у вас проверить документы. Нет так такого, такого основания для проверки документов. Провер... Проверка документов провер нет такого закона. Нету. Ну, если это был бы блокпост, то да, так а на, основании на основании ну, чего. На основании На Проверьте документы, такого основания нет. Сейчас посмотрим. Есть основания, нет. Нету такого. Ну а какой закон? Основания. Сейчас посмотрим. Какой, какой закон? закон? Сейчас поедем, если и в ЛК проходить, куда проедет, в НКМА, никто все. никуда Я не поедет. Не посмотри, никто да? никуда не поедет. Уверен? Ну да. Уверен вы? Да. Сомневаюсь. Да, но причина приди, остановки, я же говорю, да. причина остановки. Для да, того, чтобы да, предъявить, вы, вы должны что-то по, по процедуре показать. Да какие видео доказать. Ну, ну что, на основании чего вы, вы остановили что, машину? Какие основания? Ну на основании чего вы остановили Вы вообще полицейские, скажите, пожалуйста. Почему вы не придавили вы свое задавали, Можете представиться? Вы... я же представлялся, я ж не попугай. Я подошел. Покажите только, по... я свои только документы. Подошел, сразу Покажите свои документы. Чего вы ведетесь так? Вот люди сзади сидят. Покажите свои адаптат. документы. Вы слышите меня или нет? Сейчас предъявлю. На первую могу покажите свои документы. Я вам, я могу, вам. сейчас предъявлю. Покажите свои документы. Я вам сейчас предъявлю. На вы да. вымогу. Сейчас поедем с вами на первую вымогу. Специально все закончится. В Карин, звони 101, сейчас будем вызывать проверку. 101. 101. Кто нас остановил? На основании чего нас остановили? Почему не проявили свое удостоверение? На первую вымогу, гражданина. на першу? На какую первую вымогу? Что ты не тут рассказываешь? На мою первую вымогу. А что, почему вы тыкаете? Мысли. Вы со мной ну, вот должны разговаривать. Вы присягу давали. Как вы должны со мной разговаривать? Вы тыкаете вы только нормально. что у нас Пульта видео узна. есть. Да смотрите, что хотите, я вам говорю. Ну, не к, не к, не к, разве как это как? ну. Раз должен ты... разговаривать полицейский на ты? Сейчас будем разговаривать. На ты, на вы. Сейчас все выезд. Да, да. Я с вами веду себя. Пока что нормально. Пока что нормально. Это вы считаете нормально? Да. Я считаю, что нормально. Это не нормально. Ну сейчас выясним, все нормально будет, не нормально удерживаться. Кто пешком дальше пойдет, а кто с машиной Причина кто на Услышали Причина Вы Услышали меня. Вы не угрожаете? Я вам не угрожаю. Вы мне не угрожаете? Я вам а что вы раз... только что сказали? Это была угроза? Нет, я вам не в том случае угрожал. А, не... не... а что это только что было? Снимать меня не надо. Я говорю, печально все Так хочу, так и буду я сюда говорю, печально вести. Печально все закончится. А это вы, вы угрожаете я... мне? Я не угрожаю тебе. Почему тебе? А Потому что хочу так с ним разговаривать. А какого вы имеете право? Я вам как-то нагреблю, что вы так себя ведете? Нет. Человек. Я вам ничего не сказал, чтобы вы себя да так вы вели? Себя не как? Так. Да. Я возвращусь. Ну, ну, причина вы... остановки. Я объясню, ну вы, вы как-то там груз... себя ведете. Вы порушите право-дружную руку. Что я, конкретно вы груз... нарушили? Справа-влево. Это, Это нарушение? Нарушение, да. Маневрование. При свободном правом ряду вы поворачиваете с левой полосы направо. Ну так там Тесла ну, ехала. Я как Тесла? Тесла вы ехала сами сказали, что, что ехала на тес? повороте ехала. Вы в конце Где? перекрестка поворачивали направо. Не в конце перекрестка. А я да. на правый ряд, потому что я буду перекрестка. Так вы заранее даже перестроились. Так правильно. Да. Так вы же в самом конце. Дина... Нет. Дина... Дина... Нет. Дина... так Дина... покажите мне. Покажите. мне. Где? Что? Кто нарушил? Покажите мне. на Покажите. поворачивали направо. Покажите. -доказы будут предоставлены до не до суду, а конкретно здесь. До вы, суду. вы здесь до рассматриваете суду. дело? Нет, вы здесь до рассматриваете суду. дело. Здесь Нет. вы рассматриваете Нет. дело. Да, вы здесь Нет. рассматриваете дело, вы должны предоставить как нарушение. Вы да, не будете вырисовывать. Вы не Вам справа. дал... Ви, будь ласка, надайте посвідчення водія свідоцтво про Поки Ви не покажете захисту. нічого. Вам ніхто покаже. Ми попереджаємо. Якщо ви не виконуєте законні вимоги працівника поліції, вас буде затримано. Законна вимога у тому числі до кам'янського районного управління до складання адміністративних матеріалів. Зрозуміло вам чи ні? Ви мене чуєте? Я вас прекрасно понимаю. И вы Покажите, думаете. что, кто нарушил, вам все покажет. Вы порушили. Можете показать что? мне? Во... Ну, Я вам все расскажу. Ну, Где ваша нагрудная камера? А? На поясе? Да, да. на камера? На поезде? Почему вас ваша нагрудная камера? На Нагрудная камера на поезде? А что вам все мне не нравится? Что у меня жетон можно там может там высыпать? То, что вы не представили. То, что вы не показали документы на первую вымогу громадянина. Я не... Жаль, что вы этого не выучили. Жаль, выучили. Выходим с машины, будь ласка. На основании чего? Я выходим с машины. На основании чего? Что вы делаете? Что вы, вы делаете? Машина машины Машина Что делаете? Я Вы что делаете? Я рыбо... выходим рыбо... вы рыбо... вы с машины. Что вы делаете? делаете? Я рубит. Рыбо... Вы Машина выходит. Что вы, вы что делаете? Вы на, хуй... ой, вы мешок, вы Я говорю Выходим нахуй с машины. Ой, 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 ой. Что Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете? Я снимаю. Что вы имеете право? Что это такое? Что вы делаете? Я просто Показать. сижу, что вы делаете? Что это такое? Что Он это? Он только что ударил Он? молодого человека. Что вы делаете? Вызывайте полицию. Так, полиция прыгнет. так а что вы делаете? Что вы делаете? <плес> машины, <плес> вы делаете? Машины, <плес> хватаете, вышла, Что не вы на делаете? Что вы делаете? вы, вы делаете? полиция? Вы... Что вы <плес> делаете? Зачем вы мне светите в глаза? Что вы делаете? Кто в машине? У меня есть <плес> все на видео. Вы все, прикалываетесь? Вот машина, машина? вот хозяин сидит. Что такое? Водительское. Вы не хватаете меня провода. Это что вы делаете? Я не знаю, он просто подавило. меня вытянул с машины. На меня нападает. Вы выходите! Что вы Що Что вы делаете? Он говорит о своей случае. Что вы делаете? Что вы делаете? Что вы делаете? Далі ви бачите відео з бодікамер, яке вдалося дістати моєму приятелю Антону Болтеку. Ты чё, сука, себя так ведёшь, нахуй? Ты ничего не попутал, блядь? Что ты себя ведёшь? Да, ебать, ну чё ты... Ты что, сука, реально охуевший решок? Я, ну, я вам что сказал? Ты чё ведёшься так? Да. Я сидел, ничего вам не казал. Как ты, сука, как вы себя ведешь? сука, Причина остановки — войсковый стан. Где-то. Такая вот... Сто метров. Ну иди в не иди в рейс. Да. Надо сказать. Что это? В смысле, вы шо, вышел. ну, не висковый стан в стране, оружие возят в машинах, оружие, наркотики, гранаты. Два понятых. Остановили, показала документы. пацанам, пацанам позвонит, чтобы я сейчас... Немножко в разговор. Нет. Для чего? Да так ты разговаривай нормально. Да, да вы себя ведите нормально. Вы как полиция должны вести. Да ты со стороны я себя хотят, посмотри. Полиция. Вы считаете это нормально? Это полиция как-то... Не ною там стой. По, закону, ну так должно быть? Закон? Ну, по закону так и должно быть. Ты ютуба передивился или должно быть? Или тик... ты тиктока передивился или что? Ты что, сука, так ведешь, а? Я ты че, ты что, сука, себя так ведет, нахуй? Ты ничего не попутал, блядь? Как я тебя веду? Что тебя избивает. Что вы делаете? Кто-то избивает, кто тебя избивает, кто тебя избивает, Что ты Что ты Что ты делаете? Что Что Ну, Что Что Що, намного мір. Ти треба со мною а де що? Ти поїдь в дні, подивись мирний. Тільки тривога, нікого на вулиці. На вулиці, на вулиці нікого немає. Я був в Запорозі. Був, я був, брать. І в Херсоні були, в Харків. Треба було изначально нормально спілкуватися. Ти понимаєш, правила везде одинаково, все в Карин. абсолютно, везде одинаково. Блядь, что Какой? Пережила, а что ты ведешь себя так? Как, как я веду? Вот так вот, когда я тебя остановил. Подходи сюда. Как я Говорю, тебя Говорю, подходи сюда. Карина, успокаивайся. Давай. Если... А сто... ост... Если... Есть, Идите есть. посмотрите, где я родилась. Посмотрите, что-то происходит. Что мы дом росли. Если посмотрите. вас, если вас остановили, вышли, показались, багажник показали. Посмотрите. Да давайте, все давай. уже не надо, уже Нет, поздно, уже поздно, давайте, уже поздно, давайте. уже поздно. <свят> Сюда проезжают донецких, все и <свят> полностью. Ну, я вот. я ты Нар наркота, Ой, оружие, проверяйте. Я задержу? Ну, да. Я задержу? Да. да. Так покажите протокол. Okay. Кому? Ну, на основании чего? Вы же вы же да. что, ты себя ведешь так, да, ну, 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 по закону, как должно По закону, как ювелирная работа, дурь бы сейчас сбавилась бы. По, закону, ну как должно быть? По а закон? по закону ну, да. так и должно ты быть. вот по закону. Я не знаю, кто такое зомби. блядь, не пора. а, уже не знаю, Камера вписала. Это на грудной у вас или на поясничной? На, а... на, на грудной, Так а где она? Я не вижу на грудной. Вот Ой, камера. Это на поясничной. И что? Как вас зовут? Как тебя зовут? Меня Егор. Егор, где ты живешь? Здесь. С кем общение имеешь? Есть с кем-то общение? Есть с кем-то общение? Здесь. С кем? С кем? Я у тебя спрашиваю. С кем? Да ютуба надо... передивился. Я не могу. Или ти тіктока передивився, або що. Ну, Зараз на війні дуже велику роль відіграють півдрони та системи РЕП. Це пристрої, які допомагають боротися з цими дронами. У Україні багато компаній різних, які виготовляють ці пристрої. Але, на жаль, в той же самий час дуже багато е, машинників та не дуже чистих на руку. Компанії, котрі постачають не дуже якісні пристрої або за дуже великою завищеною ціною. Тому хочу прикладати своїх знайомих, котрі займаються виготовленням дронів та системи ФРЕП. Вони постійно вдосконалюють свої пристрої, тестують їх на майданчиках. Більш детально буде. В уйді інстаграм. Посилання на нього залишу у описі. Переходьте, а також для військових у них спеціальні умови. Ну і повернемось до відео. Ну і дуже велика подяка моєму приятелю Антону Болтику, який почав допомагати цій дівчині та хлопцю. На них було виписано постанову за порушення ПДД. Також на дівчину, котра була закрива, виписали протокол по 130-тій у провідній електрому стані. І також було виписано протокол по 185-й статті. Це звісно непокора. Протокол по 185-й статті вже відбив Антон у суді. А також, він, а також він возбудив уголовне провадження на самих поліцейських. І на даний час йде слідство. Но якеш бы было был оздавливанее шел, когда эта история через несколько дней продолжения мала. Дивимось. Всем здравствуйте. Сегодня на меня напали три человека, Ворвались в из квартиру, избили, искали какие-то представились в полиции, искали какие-то наркотики, угрожали. Потом, короче, сказали, что через 10 минут буду ждать у подъезда. Мы как раз вызвали полицию, они убежали. Было три неизвестных человека в масках, ворвались ко мне в квартиру, представились с полицией, избили меня, разбили мне нос. Сейчас разбираемся. Там буду как они в масках подходят, 100%? Угу. Та ми вже таке проходили. Зараз ми тобі охрану будемо наймати. Зараз ми будемо платити кошти, буду з тобою охрана. Я тобі все розповім. Ми ж зараз зробимо все, не, не переживай. Добре, що можна зв'язано з Вадимом з да. Вадимом да, Сергійовичем. Да. Ти якраз теж три чоловіка, теж три таких типу спортика. Ага. Я одразу ну, зрозуміло. Я, я б бі більш серйозні органи на цих хлопців. Розберемось зараз. Они были в масках, понимаете, они о, были все в черном, в масках, в масках были. О, И у меня должен был друг прийти в портфель забрать. Так вот такое совпадение. О, И я даже волк не посмотрела, открыла дверь. Так. И они сразу заходят говорят, это полиция. Так. Ну, Иright. понятное дело, что это, что, что это не полицейские. И, И они за, зашли сразу, типа, где Егор? Я же тут сразу позвала: а они такие, садитесь, телефон проверяем. Типа, у вас, типа, наркотики, мы видели, что вы там. Сегодня, там, вчера, типа, закладки какие-то отдавали. Мы же говорим, что нет. Они начали телефоны проверять, типа, в телеграммах рыться. но это видно было так. Ну, для понта дела, грубо говоря. Так. И все. Потом, получается, мы сидели в зале. Они сказали Егора на кухню. Два пацана зашло на кухню. Я была в зале. Со мной стоял один человек. Типа, он забрал телефон и стоял с телефоном. Они там Егора били. У него был крови, Я не знаю, наверное, нос сломали. Я, я не знаю. Капец ну и все. Они начали говорить, вот вы наркотики, кому-то там звонили, тоже типа, что, а, а этот правильно адрес, типа, он говорит, что такого нет. Да. Ну, и все, они сказали, они сказали уже через 10 минут, типа, мы тебя ждем, типа, возле этого бусика, вот это, возле, под, подъезда синий. Вот, вот. И говорили, вот после того, как побили меня, сказали о том, что у тебя, типа, 10 минут, выходи, мы сможем с тобой, типа, договориться. Суслов Вадим Сергійович, головний фігурант даної справи, та ще три співробітника: Гордієнка Ольга Володимирівна, Михненко В'ячеслав Русланович та Камишний Олександр Олександрович. Всі вони є співробітниками кам'янського РУП. Вся ця ситуація була висвітлена на загал, та отримала суспільний резонанс. Було порушено кримінальні справи. В рамках порушених вже справ з нами вийшли на зв'язок представники. Суслова Вадима Сергійовича та запропонували вирішити фінансово усі питання, щоб закрити проблему, яка виникла між моїми клієнтами та працівниками поліції. Нами було відмовлено та повідомлено, що все повинно бути вирішено в рамках чинного законодавства України. А працівники поліції притягнені до кримінальної відповідальності за свої злочини та звільнені. Зі служби. На останнє дуже хочу попрохати вас допомогти з ласкою цієї історії. Вона дуже потрібна. Для цього натисніть лайк, напишіть коментарі та по можливості зробіть репост. Ну, а як буде якась нова інформація по цій історії, я зразу ж її покажу тут, у себе на каналі. Усім до побачення!